Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Опаньки, сколько ж вкусного всего! Мое утро начинается не с кофею. Денчик, я так понимаю, мы сегодня прям с утра в сопли. В смысле, работаем, не покладая кружек, правильно? Перед праздниками надо держать себя в форме. В точку, Кузьмич. Не хочешь в новогоднюю ночь учиться рылом в салате? Изволь тренироваться. Труд сделал из обезьяны человека. Упорные утренние возлияния сделают из тебя, ну я не знаю, алкашиной, как ты. Кстати, какого это рожна у меня рыло? У меня очаровательная медведская мордочка. Не тусю, ёптить. А вот тебе бы, рыльце, уже, конечно, не помешало бы побрить. А то непонятно, кто из нас ведемить. Фу, медведь. Ну что ж, начнем со сладенького. Кузьма, ты как к вишенке относишься? Ну так это, смотря куда ж ее совать. Понятно, лучше б не спрашивал. Фэджлёхсенкрафт черебир, пивной напиток Фэджлёхсенкрафт черебир, темный, фильтрованный, пастеризованный, в составе вода, ячменный солод, сахар, хмель, концентрированный вишневый сок, концентрированный сок бузины, антиокислитель, аскорбиновая кислота, ароматизатор, ёптить натуральный. Пораженяк! Что за ересь в составе? Бузина, хузина, не канон? Закон о чистоте такое не пропустит. То ли дело, немцы пиво варят, вода, солод, хмель, ну, дрожжей, может, чутка, и все. Учите матчасть и не показывай свою медведскую экспертность. Кстати, пиво немецкое. Брешешь, брешешь, клевета и провокация. Не могут немцы варить такую непотребство всякое, в общем. А ну тебя в... А да, цензура же. Ну, тебя лесок, короче, в лесок, Кузьма. Лесом. В общем, перед нами немецкое вишневое пиво темно-коричневого цвета, вареной вишни, без красителя. Орёт, реально напоминает варенье. Пена пышная, коричнево-розоватая, среднестойкая. Аромат вишни и лимонада. Видимо, аскорбинка лимонадом веет. Тело насыщенное, карбонизация умеренная. Во вкусе вишневая сладость, лимонад и где-то вдалеке солодовая основа. В послевкусии вишневая косточка вяжет во рту. Приятно, вкусно, но очень уж сладко и плотно. Много не выпьешь. Эдакий вишневый лимонад за свою цену, конечно, хорош и в рамках стиля. Но вот больше, пожалуй, не возьму. Разве что жене только. Опять же, если завезут свежую партию, а то почти везде закончилось уже... Оценка 4 с минусом. Не, что-то не так с этим миром. Немцы варят вишневое пиво. Только пристроишься к симпатичной медведице сзади, так это, оказывается, размалеванный медведь с соседнего лесу. Чуть не так сказал, так сразу посоют. Ох-ох-ох-ох-ох. Чё ты там про медведицу ляпнул? Да не, ничего, с лестницы давеча упал, говорю.